понял, на камеру не хочет клевать. Да ты шо, прикинь. Что, на стояка попробуем? А вот и поклевки сразу. Видишь, не хочет на игру уже, на опускание не хочет, на стояка со старта берет. Что, обгрызла уже? Ах, сошла. Да елки-палки, да что ж такое? Ты посмотри. Вот и она. Вот такая. О, окунь. Ты понял? Окунь проклюнулся. Що так всегда, блядь, не клює, то не клює. Якщо клює, то на двох. Объело все. Ну а теперь плотву будем пытаться поймать. На опускание. Смотри, сразу же поклевочка. Да ты посмотри, а. Да ёлки. Ты смотри, ну не успеваю, блин, кивок опустить, но уже херячит. Наверное, объела. Столько поклевок. Да ты посмотри. Ах, есть. И вот реализованная. Да елки-палки. Плотвичка. Поехали дальше.
Вот такая вот она рыбалка на Днестре. На подъем. Также следуют поклевки одна за одну. А вот и следующая. О, хорошая что-то. Ого, дает пизды. Ёб твою мать. Ого, Я наполовину не Ого. опустив. ого. Ну посеред води взяло. Хорошо. Ты понял, оторвалась мормышка. Хорошо, хоть достал. Была бы еще минус одна мормышка. Вони, блядь, посеред на води этом мы тільки видео опускали, закончим. блядь.